небольшая экскурсия для участников мероприятия. Им рассказали, что особенного в этом месте и почему оно было выбрано для исторической реставрации. Неровности почвы, следы археологических раскопок. Научные исследования доказали, что люди здесь жили тысячелетиями. Жертвенное место народа ханты еще сохранилось, а вот коми-деревню, которая в начале века насчитывала порядка 1000 человек, во всей полноте можно увидеть только на карте, составленной местным жителем. Каждый дом указан пофамильно, кто здесь проживал. Вообще, эта коми-деревня, она делилась на 2 улицы, береговая и колхозная. Первым объектом для реставрации выбрали дом Прокопия Канева. Самое старое здание в городе было построено в 1903 году. Его хозяин рад добровольным помощникам. Здесь родился, здесь жил и женился тут, и все. Короче, всю жизнь тут. И сейчас нахожусь тоже с утра до вечера поздно. Так что тут родное все. Все родное, я говорю, тут. Дома гвозди съешь, гвозди гнутся. Только низ, только сгнило, а так-то она еще меня переживет. Лучше историческую ценность, конечно, сохранить. Что-то красиво. Она уже не то уже будет. Как, да. Не знаю, как получится. В наших целях именно вернуть именно облик дома тот, демонтировав эту толь, но при этом сделав так, чтобы стены не продувались, а именно мы их зачеканим и отшлифуем. То есть историчность, я думаю, мы даже не то чтобы не нарушим, мы ее вернем. Финансовые затраты разделили городские предприниматели. Волонтеры приступили к работе. Большинство из них – старшеклассники. Радует такое дело. Видите, сразу погода улучшилась, как коми-деревню собрались. На природе. Вот. Испокон на историческом месте, вот какое-то воодушевление, подъем, настроение. По хлебосольной северной традиции всех угощали вкусными шанишками. Музыка, звучащая из репродуктора, поднимала бодрость духа. Праздник и труд – так отзывались о фестивале Том Сойер Фест его участники. Организаторы, Совет молодежи при главе администрации и сотрудники музея предполагают, что восстановительные работы продлятся до 14 июля. Внести свою лепту в сохранение культурного наследия может каждый желающий. Ирина Волокитина, Евгений Садыков. Программа «Время местное».